Так, всем привет. Сейчас запишу видео, часть вторая, скрип, лобовое стекло. Там, посмотрите, первая часть у меня есть, то, что мы делали, и вторая часть. Нам для этого понадобится силиконовая смазка. Вот, либо такая, либо ВД-40, любая силиконовая смазка. Причина в следующем. В первой части мы вот здесь подклеивали пленочку, да, чтобы у нас вот в этом месте вот эта резинка, вот это, не скрипела о лобовое стекло. Но есть еще одно место, где может вот этот скрип проявляться. Он проявляется в моем случае только летом. Это вот снимать уже не будем. Вот эта вот пластиковая панель лобового стекла, где она вот за лобовое стекло вот так одевается, там где чашка, там есть такие как бы пазы. Вот. Что нам нужно сделать? Нам нужно взять баллончик вот этот с такой вот насадочкой, с такой шланчиком. Вот, смотрите, сейчас как бы так, я вот так на стул тут встаю, чтобы мне удобнее было. Так, сейчас настрою, вставлю и будем смотреть. То есть нам нужно отогнуть, вот так вот сделать, засунуть туда, то есть от середины на себя, и потом на ту сторону перейдем, на ту. Ну, у кого руки длинные, за раз можете пройти. Вот, то есть вставили мы вот этот баллончик, да, снимать, конечно, неудобно и показывать. То есть вот придерживаете вот эту трубочку, и нужно на себя вести, и при этом побрызгать. Вот видите, вот она вылазит, она туда уходит. Потом вот так вот ее передвигаем, чуть-чуть сюда, передвигаем, чуть-чуть сюда, передвигаем, чуть-чуть сюда. О, видите, слетела у меня эта штучка. Ну вот смысл такой. То есть нам нужно вот это, получается, как бы протягивая и вот так вот пробрызгивая, и все вот там промазать вот это место. И тогда вот этого скрипа и не будет. Перед этим, конечно, лучше всего машину там, это, если на мойке будете, чтобы вам там промыли, потому что дворниками туда весь песок, его вниз все сталкивает, поэтому и скрипит. Вот это вторая причина. То есть первая причина — это вот сама вот эта вот резиночка, вот о лобовое стекло, здесь мы вот, вы видите, да, проклеено. Кто впервые видит видео, посмотрите на моем канале, значит, первую часть. Ну и вторая часть — это вот пробрызгать вот так, и скрипеть ничего не будет. Все, всем удачи.